Великан на Градце. Бурак вагой амаль 10 килограммов вырастили аграры селянской фермерской господарки Устымчук. Как поглядеть на гэтага цукрового великана, наши корреспонденты отправились у вёску Руцк, что на Ивановщине. Кераўник фермерской господарки Миколай Устымчук запылнивая, что никаких особливых намаганий для выращивания такого урожая бурака не прикладали. Тем не менее, шваги показывают. Цукровый великан важить амаль 10 килограммов. Вот, Эль-Зепер э, сахарной свеклы 9 кг 400 грамм. Это самый больший. Есть э, 9, 307, 6 кг. Ну, в принципе, если поискать, то можно еще больше нашел. Но нема времени искать. Часу фермеру соправды не хапая. Господарка шмат профильная. На площадь больше за 300 гектаров выращиваются малюсе традиционные виды городнины. Клопотом господара является и чей сад, размещенный на 26 гектарах. И все ж, по словам фермера, цукровые бураки – одна из самых рентабельных культур. А что тычется секрета выращивания таких урожаев, то им аграры и поделиться не поскупились. Ну, сорта это в первую очередь. Во второй очередь подбор предшественника правильный. Е ну, естественно ўнесені ўдобрэнні мы как і макраудобрэнне, так і мікраўносін. Пад цукровыя бракі ў фермерскай гаспадарцы адведзена аж ажно 100 гектараў. і хаця ў уборку гэтай культуры тут яшчэ не завяршылі, фермеры ужо падлічваюць. Ураджайнасць павінна быць не менш за паўтысячы цэнтнераў з гектара. Дажамі самі жадалі, што в гэтым году можам такое ўражаць секлы павучыць. Вот вы видели, не то, что там экземпляры единичные, вот даже вы сейчас на поле посмотрите, какая свекла стоит хорошая. И, на, и это считается самая высшая точка нашего поля. Какая красивая свекла крупная. Может кто-нибудь и не поверит, пускай приезжает и смотрит. Были думки у Миколая Устамчука об тем, великана на каких конкурсах заявить. А лишь признается фермер, пакуль не до их. Працы по господарца шмат. Мария Кобец, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, областные новины, Ивановский район.